общем, сейчас мы это все дело посмотрим.
выглядят сварочные точки после сварки, перед обработкой. Они же после обработки. Обязательный контроль на поры и на то, что есть полный провар. Медно-кремниевый сплав более текучий при более низкой температуре, чем сталь. Поэтому обеспечивается провар между слоями при должном умении. Ну и плюс сварка-пайка в среде аргона делает